В институте проходит традиционное студенческое мероприятие, которое уже существует на протяжении четырех лет и получило название студенческий конкурс Оскар Шоу. Суть его заключается в том, что команды участники получают определенный сценарий, который должны представить на сценах в различных жанрах. Это интересно, это весело, это забавно и это предоставляет возможность студентам проявить свои самые разнообразные. Ну как и положено, если это Оскар Шоу, главный приз будет Оскар. Помимо него будут дополнительные призы, причем у нас очень много номинаций. Это номинации за лучшую эпизодическую роль, за лучшее вокальное исполнение, за лучший танец, за самый креативный сценарий. В этом году у нас сладкие призы, чтобы никого не было обиженных и чтобы горечь поражения никого не коснулась. Первое. под луной. Что ж такое-то, Пятачок. Просто пятачок. Мелкий жулик и вор. Неравновешенный псих. Здорово, работаешь? Винни. Винчензор. Хладнокровный киллер. Рецидивист. Мастер своего дела. Любит поиморить. Кстати, самое интересное, завтра у Дона день рождения. А ты приготовил ему подарок? Подарок? Ёжик! Я подарок! И я иду у и трясу его, они мне должны. Ты купол от Кремля. А ты идешь к мистеру Гаррисону и ловишь его тачку, понял? И угоняешь. Поехали. <связывая> Действие второе. Добрый вечер, Донас. Дона Фрина, глава хвойного синдиката. Заявитель музыки и стрельбы по тем, кто ему не нравится. Канцелери – персонаж второстепенный, поэтому ничего не будем о нем говорить. Вначале на сцену выходит Василий Селезнев и разогревает толпу новой песни. Прошу заметить, новой песни. Артист <свеческая> <свеческая> а, девочек а, поет единственную желанную и добивает всех красавчиков. И гость программы – песня «Мерлин Монрот». Вечер, Домас, Добрый вечер, до Добрый вечер, Ильченко. Почему в таком виде? Дело в том, что решил увидеть со Ну, походу, дело какие-то неправильные пчелы. <звы> что так Здрасте, Дуна Слина! Добрый вечер, Пикачо! я? Я вам подарок принес. Подарок? Автомобиль! Автомобиль? Но ведь я к вам спешил! Я надеюсь, не вшиться! Я не! Кто... Yeah, А не сходить ли нам в гости? <laughs> Чего вы хотели? Кролик, широко известный в узких кругах, Щипачий кармане, промышляет с бытом находится <laughs> в морковной зависимости.

Хладнокровная стерва, не знающая страх, с ненавистью и жестокостью в глазах. Именно за это ее и полюбил я. я думала, вы не будете на не попадете в мать. Как же ты могла? Ты предала семью, ты предала меня, ты предала любовь! तो वह देगा пора открыть всем эту тайну. Что же находилось в этой гребаной коробке? Какого? Ладно, короля, кто нас кидает, Алексей Бахмулев?